научные выдумки для тех, кто храпит. Мы вам покажем сегодня 4 лучших. Американская ассоциация СНАП и остановки дыхания во сне провела специальное тестирование всего, что продается в магазинах для борьбы с храпом. И вот сейчас нам 4 лучших приборчика принесут, и мы вам их покажем. Это все вы можете купить сами, без рецепта врача. Пожалуйста, все в студию. Итак, первое место, Дмитрий Николаевич. Капа. Капа сделана из специального материала пластичного, который примет форму вашей полости рта, ваших зубов, после того, как вы поместите его в горячую воду. То есть поместили, Пластичный, закусили, да. это будет ваша индивидуальная капа. Получили отпечаток правильный, и с тех пор, укладываясь спать, вкладываете ее себе в рот. Храп проходит, средство первое место занимает. Второе место, вот это потрясшее меня абсолютно средство. Это тоже для борьбы с храпом. Герман Шач, дайте я на вас надену. Вы на меня хотели, коварный вы тип. Дмитрий Николаевич, помогите мне, пожалуйста. Ой, сообразил, я хотел только ему прикрикнуть на него. Смотрите, какая штука. Подожди, не торопись. Вот. Вставайте. Значит, вот так вот вы Под надеваете. челюсть, под Что она подбородочек. делает? Она подтягивает челюсть, чтобы вы не храпели. Но меня-то это сразило. Вот смотрите. Все, не сможете. У меня сразило это по другой причине. Дело в том, что Елена Быстрицкая, наша знаменитая актриса, рассказывала, что она с юности бинтовала вот так лицо, чтобы не обвисали На вот эти ночь. части. Да. На ночь. И при том, в каком она сейчас находится в возрасте, без пластических операций, у нее ничего не обвисало. Я хочу эту штуку взять, чтобы вот тут подтягивать, чтобы не обвисало, потому что пока я не храплю, но может захраплю когда-нибудь. Вот эта штука меня потрясла. Второе место по борьбе с храпом. Герман Шаич, дальше. Третье место – специальная соска, которая фиксирует, фиксирует и не дает ему западать, и, в общем-то, производить звуки храпа, и, кроме того, предупреждает остановку дыхания во сне. Андрей Петрович. Ну, у лучшее меня средство замечательный, Андрея добрый Петровича. такой гаджет. Если жена хочет сама в бок мужа толкать, устала, есть специальное Да, устройство. специальный гаджет. Они выглядят как часы, настраиваются на разную силу тока и улавливают звуки храпа. И как только уловили звуки храпа, сразу разряд будет на человеке. Опять же, Герман Шаич у нас подопытный. Вот. Проверять можно здесь, можно устанавливать на различную силу. Ну вот на двоечку сейчас поставим для того, чтобы проверить. Герман. Ой. Нет, ну не Не ладно, подпрыгивайте. нет, Люди не будут подпрыгивай. думать, что вы подпрыгиваете. Не надо сами. подпрыгивать. Ударила током. Ну, Ну, не там, ну ток слабый. Нет, ток-то Герман на Шаич, самом не да, деле- пугай. ну щипит, ну, Вот честно говоря. разряд я только на двоечку поставил. Если на семерочку, то там Для вас жены я дошел называется. только до 4, больше не стал. на Для себе вас пробовать. жены. Вот такая 4 суперлидеров, официально проверена. Несмотря на то, что все это данные Американской ассоциации сна и остановки дыхания во сне, они провели тестирование. Мы все купили в России. Все доступно у нас. Капа – первое место по эффективности. Вот эта штука второе. Для женщин вообще еще подтянем тут обвисающие брыли. Вот эта соска третье. И вот это 4 место по эффективности. На сегодня все. Пора заканчивать.